Отдых со знаком безопасности. В этом году старт первой летней смене в Костре был дан 20 июня. Из-за угрозы распространения коронавируса вместо 4 смен лагерь примет 3. Но неизменным осталась обязательная противоклещевая обработка и сплошная дератизация территории перед открытием сезона. На основании договора с МБУ «Зоол Костер» нашей организацией проведена в лагере «Костер» и территории лесного городка следующая работа перед заездом первой смены отдыхающих и персонала. Что именно сделано? У нас проведена сплошная дератизация. Дератизация – это борьба с грызунами всех корпусов и территории лагеря. Проведена дезинфекция всех корпусов. Также проведена акарицидная обработка территории против клещей. Обработаны все кустарники, но территория хорошо подготовлена к обработке, трава скошена. При нашей обработке разрешается травостой до 30 сантиметров, здесь даже меньше. При обследовании по энтомологам ФГУЗ города Тамбова после нашей акарицидной обработки они обследовали территорию на наличие клещей. Клещей нигде не обнаружено, территории чистые. Обработку проводят специальными средствами, которые разрешены Минздравом. Они безопасны для человека и теплокровных обитателей планеты. Акарицидная обработка действует в течение 30 дней. Важно, что все помещения лагеря обработаны еще и специальным дезинфицирующим средством. Дезинфекцию мы проводим с таким средством, как Бриллиант Классик. У него остаточное действие 28 дней. Погибают все вирусы при данном виде работ. И даже туберкулезная палочка. Я всегда это подчеркиваю, потому что она очень устойчивая, даже к солнечным лучам. Погибает только при кипячении 20 минут. Но при нашем обработке она погибает сразу. Обработаны не только территории Костра и лесного городка, но и лесная зона между ними. Перед заездом новых смен специалисты вернутся сюда снова. Все работы по дезинфекции, дератизации и акарицидной обработке будут выполняться в обязательном порядке. Оксана Леонова, Вадим Краснов, Котовские новости.